У костра особый нрав разгорается без спешки. Знай, подкладывай ему только лучшие полежки, а иначе загрустит, того хуже, разозлится, дымом черным зачадит, всех заставит прослезиться. У костра веселый нрав, звонко щелкают полежки, превращаясь тут и там в маленькие головешки, и взмывают в небеса мириады красных точек, представляя чудеса пилотажных заморочек. Вот и мы, как тот костер, часто действуем спонтанно, а судьба плетет узор наших судеб постоянно из обыденных вещей, а порой парадоксальных и встречаемых людей абсолютно не случайно. Нет ни завтра, ни вчера, все в один клубок совьется. А ведь правда у костра как-то здорово поется. Спасибо.